Ситуация знакомая каждому. Ты решил замочить бельишко, но вот не задача. Твоя пробка для раковины протекает. При использовании такой пробки получается большой расход воды. А набрав раковину с такой пробкой и замочив белье, вернувшись, ты рискуешь получить белье без воды. Или с водой, но не в раковине. Конечно, ты скажешь, сходи в магазин и купи другую пробку. Конечно, но от перестановки пробок ситуация не улучшается. Но как оказывается, не все пробки одинаковые. Сейчас заменим и посмотрим, как это все работает. И казалось бы, пробка и пробка, но она действительно работает. Выбирай пробки от MasterPro и делай как батя.